Площадь перед театром оперы и балета. Именно здесь четверть века назад встретились участники первого съезда Всемирного конгресса татар. Его своим указом в июне 1992 года созвал первый президент Татарстана Минтимир Шаймиев. И вместе с гостями Минтимир Шарипович отплясывал на этой же площади. Первый съезд, хотя и уступал в масштабах нынешнему, но тоже был международным и решал глобальную задачу. Это время бурных и в то же время не совсем простых изменений. Был Советский Союз, распался. Перед угрозой распада стала и Россия. Поэтому мы, татары, смогли обеспечить единство России. Было решено, съезды нужно проводить раз в 5 лет. В 1998 году Конгресс был зарегистрирован в Минюсте. У него появились руководящие органы и своя оргструктура. Первым председателем стал Индус Тагиров. Спустя 10 лет его сменил Ринат Закиров. Между съездами текущие вопросы призваны решать исполком и профильные комиссии. Основная задача Конгресса не менялась. Наше дело – консолидация татарской нации. Текущие задачи могут быть самые разнообразные. Мы даже занимались, скажем, такими проблемами, как отношение к ношению мусульманских платков, например. Или же в других случаях мы выручали татарские школы, которые закрывались в регионах. Башня Сюмбике – это не только одна из главных достопримечательностей Казани, но и, как считают, настоящий сакральный символ всего татарского народа. И именно она заняла центральное место на символике Всемирного конгресса татар. Земная сфера на эмблеме имеет тоже весьма прочную почву. Сейчас на планете живут 7 миллионов татар. Около 400 их национально-культурных автономий из разных стран вошли в состав Конгресса. Так, самая большая татарская диаспора за рубежом в Узбекистане. Там татар более 200 тысяч, а в Афганистане всего около 500 человек. С татарами разных стран мира в своих заграничных поездках всегда встречается Рустам Миниханов. Так он пообщался с татарами Японии, Америки, Канады и совсем недавно Казахстана. Такая форма, когда мы можем встретиться, обсудить уже такие наши семейные дела, связанные с языком, культурой, с развитием бизнеса. В России татары живут практически во всех регионах. Интересно, что самое большое татарское село – Средний Юлюзань Пензенской области. Там живут около 9 тысяч человек. Самым многочисленным получился и нынешний 6-й съезд Всемирного конгресса татар. Жизнь идет вперед. Мы сейчас видим некоторые противоречия, которые должны быть устранены. Какими будут решения Конгресса, покажет уже история ближайших дней. Дмитрий Аринин, Данил Филатов, ТНВ, Казань.